Всем привет, друзья! Привет, Вы на канале Радости, приятности своими руками. И сегодня мы до моей комнаты делаем хрустальный шар. Ну не хрустальный, но новогодний шар. Да. Да, Маруся захотела украсить свою комнату таким самодельным новогодним шаром. И сейчас она вместе со мной поделится, как мы его будем делать. Во-первых, нам нужна 2 баночки глицерина. Потом золотая краска. Нам потребуются Да, декоративные блески для имитации вот это снега. будет снег, а вот это чуть-чуть добавим серебристого снега. Пластилин. Пластилин, да. Акриловые краски. Что еще нам? Лак акриловый понадобится. Да, вот он. Потому что фигурки, которые мы будем помещать в банку, они у нас будут покрашены. Да. Если вы найдете фигурки, которые уже керамические или какие-то уже покрыты лаком, то, соответственно, лак не нужен. Но мы делаем их сами. Были куплены вот такие деревянные заготовки у нас. Вернее, заготовка снеговичка была куплена, Маша ее прокрасила, об этом чуть позже уже. Вы увидите, как этот процесс у нее происходил. А елочку мы сделали сами. Да. А еще можно сделать олененок там разных, либо новогодний, либо какие-то летние, если вы найдете. А вот надписи какие-то там. Какое у тебя красивое перо. Ты решила сегодня принарядиться для мастер-класса? Да. Ты прям какой-то по-новогоднему. Ну все, друзья, приступаем к работе. Мы уже высушили наши фигурки. И сейчас будем приступать К сборке нашего шара в банке. Я еще захотела задекорировать вот эту нижнюю часть банки, потом скрыть ее. И вырезала из картона вот такую заготовку. Картон тут нужен такой, скажем так, не очень плотный, и который вот так легко пнется. Я его скрутила в трубочку, придала форму круга и обклеила вот этим таким золотым фоамираном. Елочку и снеговичка и будем приступать к сборке. Да, давай, бери банку, я тебе помогу налить воды. Значит, воды наливаем пока не под самое горлышко, потому что нам нужно примерить, как будет снеговичок смотреться. Торжественный момент. Снеговичок окунается в воду. И смотрим, сколько воды мы еще можем добавить. Да, еще воды мы можем добавить. Ну как ты, дружище, намок? Добавляем еще. Смотрим. Так. Ага, я думаю, что, наверное... давай добавим. Теперь мы берем и приступаем делать магию. Бери глицерин. А это не будет пузыриться? Нет, не бойся, это не опасно. Бери глицерин. Давай сначала 1 ложечку. Мы сейчас будем смотреть и корректировать, сколько глицерина нам понадобится, потому что... давай, выливай. Магия, волшебство. Давай еще. Ты полную сделай ложку, что ты как украла. Так, все, давай размешивай. Друзья, если вы это видели, то это нереально. Почему нереально? Это очень даже реально. Размешивай. Оно становится как густая, желе. Да? Ты чувствуешь? Желе. Дай попробую. Как желе. Да? Ага.
А ты знаешь, для чего глицерин сюда в специальную воду кладут? Как ты Наверное, чтобы думаешь? фигурки, наверное, чтобы фигурки, это... Нет. Это для того кладут, чтобы воду сделать такой вязкой. Для того, чтобы твои так называемые снежинки, твой снег, блески, падал медленно-медленно. Если ты просто нальешь воды, то снежинки поднимутся и очень быстро опустятся вниз. И не будет вот этого эффекта окружающегося снега. А глицерин делает воду вязкой. И тогда эти снежинки, они будут медленно-медленно, постепенно опускаться на дно. Поняла? Ты же помнишь, как в шаре в этом? Да. Медленно-медленно кружатся и вниз опускаются. Вот для этого добавляется глицерин. И в зависимости от того, какой эффект мы хотим добиться, либо быстро, чтобы они быстро опускались, либо чтобы медленно, в зависимости от этого нужно то или иное количество глицерина. Вот мы сейчас добавили баночку, да, получается, у нас вылилась баночка. Баночка это у нас 25 грамм. Давай теперь попробуем. Насыпь туда чуть-чуть блесток. Я сейчас тебе золотые открою. А потом белые? Ну, ты можешь сейчас сразу белые. Ну, давай. Давай. Я золотых насыплю, а ты беленьких. И мы посмотрим, с какой быстротой блестки будут опускаться. Ну, главное, не переборщить. Извините. Давай, мешай. Вон, видишь уже, как снежок западал? Ты прям как волшебница, волшебство такое творишь. Сейчас маме пришла грандиозная идея в голову закрыть вот эту надпись, и чтобы никто не догадался, что это банка, и что мы ее сами сделали. Возьмем до этого вот такую Да, вот снежинку. я готова пожертвовать своей снежиночкой и отдать ее Маше для ее волшебного, новогоднего, такого сказочного шара. Мы решили также украсить еще дополнительно вот такой вот композицией в виде бантика из такой красивой золотой тесьмы и шишечки, да, которые мы с тобой собирали в парке. Видишь, они пригодились. Покрыли их золотой краской, и они у нас теперь тоже... Как декор. Да, как декор. Давай я сейчас быстренько это приклею. И все, и у нас с тобой уже твой шар будет готов. А можно бантик самой приклеить? Можно, только надо его ровненько сначала положить, чтобы он... Вот. По-моему, вообще супер. Эта снежинка здесь просто вот вписывается, да, просто феноменально. Вот видишь, иногда такие простые идеи всякие гениальные приходят в голову, что даже диву даешься, почему ты раньше об этом не подумал. Так, давай развернем снеговичка себе. И надо так расположить, чтобы было красиво. Ну вот так, да, допустим. Да. Давай сюда на серединку капай клей. Нет, на серединку капай клей. Еще побольше, чтобы хорошо приклеилось. Все, теперь приклеиваем. Ну-ка. Вот, теперь прижимай. Прижимай. Все. Ну что, Марусь, поздравляю. Твой новогодний шар готов. Ты молодец. А теперь покажи, какой он красивый получился на камеру. Давай я сейчас сниму телефончик. Ты всем покажешь. Тебе самой нравится? Да. Ну, покажи, ну как снег кружится. Сейчас. Красота. Волшебство мне даже не выговорить.
Супер. А в темноте он тут будет красиво, да? Если какие-нибудь свечи вокруг подставить. Да. Очень будет красиво украшать твою комнату к Новому году. Ну вот, друзья, мы закончили свою работу. Если вам был интересен и полезен наш мастер-класс, То подписывайтесь на канал и ставьте лайки. да, ставьте лайки ваши, комментируйте. И, конечно же, очень надеемся, что мы вдохновили вас своим мастер-классом на создание такого новогоднего шара. И вы либо сами, либо вместе со своими детками тоже его сделаете. Не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропускать наши видео. Да, не пропускать наши видео. Я планирую в ближайшее время записать мастер-класс тоже по изготовлению новогоднего шара, но без жидкости, в скандинавском стиле. Тоже такой замечательный будет декор к Новому году. Ну все, мы прощаемся с вами. Пока-пока. Спасибо за Пока-пока. просмотр.